Всем привет! И с новым 2011 годом. Это не оговорка, тому что у экономіцы ёсць шэраг прыкметаў, якія падобныя на те, што папярэднічалі пасля навагодняму крызісу 2011 года. Але вось не аж прям зусім ідэнтычныя. Вось я ўжо крыху ўсё заблытаў, але гэта не страшна, бо зараз усё разблытае чалавек, які ведае, што адбываецца і як гэта адаб'ецца на нашых з вами гаманцах. У эфіры перадача «Экономика с Шалом». З вами уласна Сергей Чалы и Станислав Ивашкевич. Витаем. Добрый день. Основной вопрос – это ждать ли какого-то острого проявления экономического кризиса. Единственный путь, который только может быть, это вакцинирование населения, причем массовое вакцинирование населения. И мы в итоге опустились до самых низких уровней этой самой мировой цепочки производства добавленной стоимости. Держава будет выделять тогда субсидии маневровым фермам. Не дай бог, да. 2011 год. Пару месяцаў пасля Нового года ўсё было спакойна, а потым бум, здарыўся валютны крызіс. Наколькі цяперашняя ситуация подобная на тую 10 годов тому? Ну, объективные причины на самом деле немножко разные, в том смысле, что нет такой фундаментальной переоцененности белорусского рубля, которая была в 2011 году. То есть предпосылок такой массовой девальвации на самом деле нет. Есть только, скажем так, субъективные какие-то факторы, которые говорят, что мы, в общем, государственная политика начинает напоминать поведение властей в 2011 году. Ну, например, мы же знаем, что 2011 году предшествовало как раз превращение населения в нетто-покупателя иностранной валюты. И вот у нас прошлый год весь, на самом деле, впервые с 2013 года население с точки зрения наличной валюты, по безналичной там уже давно оно было покупателем, по наличной валюте весь год в целом население больше покупало, чем продавало. Второе, это то, собственно, что и является таким символичной похожестью на 2011 год. Это проект закона о бюджете, точнее, закон о бюджете. В том смысле, что впервые с 2011 года планируется сокращение по сравнению с предыдущим годом, даже в номинальном выражении доходов бюджета, там примерно на 4 с небольшим процента, и одновременно увеличение в номинальном выражении и расходов бюджета порядка 7, там тоже с копейками процентов. И величина дефицита, который, несложно догадаться, из этого возникает, они примерно похожи, порядка 17-18% от доходной части бюджета. И плюс, я бы сказал так, что многие идеи, которые начинают сейчас появляться в головах тех, кто управляет экономикой, они начинают напоминать все то, к чему обращались еще в 2011 году. А именно эта самая идея запустить инвестиционный цикл, придать строительству параметр чуть ли не целевой, именно строительство жилья с господдержкой и увеличение кредитования на строительство этого жилья. Вопрос. В условиях, когда и так, на самом деле, 2020 год показал, там примерно порядка 13% был рост, как раз прирост кредитов на жилищное строительство, откуда, из каких средств это все будет выделяться, где банки для этого найдут деньги. Так вот, отдельным решением совершается докапитализация Беларусьбанка на почти 800 миллионов рублей. И что особенно интересно, за счет каких же средств? Понятно, что они бюджетные, а именно за счет средств государственного целевого бюджетного фонда национального развития. То есть, если вдуматься, это довольно абсурдная вещь. Конечно, предполагалось же, что это все-таки, раз развитие, то должны быть какие-то инновационные вещи. Предположительно, в какие-то проекты, которые должны принести какой-то важный экономический эффект. Вместо этого получается именно так. Не то, что одразу окупишь. Увеличить потенциал будущего экономического роста. Здесь же получается, что отнимает государство деньги у успешно работающих предприятий и отдает им их в основной фонд Беларусьбанка, который будет финансировать просто фактически конечное потребление. Традыцыйна у нас страты неэффективных дзяржаўных прадпрыемстваў пакрываліся по вялікім рахунку за кошт российской нафтогазовой дотации. За счет бюджета, который получал оттуда средства, конечно. А что за это теперь? Да, наконец появились уже данные относительно того, каков же результат переговоров по нефти и газу. Они же у нас шли в обстановке большой секретности. Например, по газу Лукашенко сам назвал цифру, какая будет входящая цена Газпромтрансгаза. Это $128,5, что выше, чем в прошлом году на 127 была входящая цена. Але, может быть, кошты газа у свете повеличились, и тогда это перемога? В Европе, да, они действительно выросли. Они около 200 и даже выше долларов за 1000
кубометров, но на самом деле сравнивать-то нужно себя не с Европой, сравнивать себя нужно с приграничным регионом России, с Смоленской областью. Куда ідзе наш індустріальний експорт, який залежить від кошту Да-да-да, и там энергоресурсов. сейчас порядка $64 за 1000 кубометров, соответственно, разрыв этот по сравнению с прошлым годом примерно остался тем же самым, то есть задача стояла каким-то образом его сократить, то есть добиваться все более ровных условий хозяйствования предприятий, но этого пока не удалось никоим образом. Строго говоря, и по нефти примерно та же ситуация. Мало того, что цена, входящая на нефть, приближается к мировой, но основной вопрос еще в том, как говорил в своем интервью на телевидении министр финансов Сильвестров, что из соглашений о нефти пропадает межбюджетная составляющая. Это на самом деле, если ты помнишь, история 4, там, почти $5, значит, было за тонну. Премия, которая оплачивалась российским бюджетом нефтяным компаниям России. Компенсация это происходила только за счет российского бюджета, только при ценах, когда нефть была ниже $40-45. То есть тогда эта величина этой премии, она, естественно, в процентах была слишком велика. Вот сейчас цена на нефть, она превышает $50. Вероятнее всего, она будет и выше в течение всего года, выше этих 40-45. То есть рассчитывать на какие-то поблажки за счет российского бюджета здесь тоже не приходится. Так что, по всей видимости, и здесь, в общем, во многом это все поражение. А не дапамаглі гэта чарговая спроба дыверсіфікацыі, калі мы летась куплялі альтэрнатыўную нафту там, в Азербайджане? Мало того, что эти поставки, как мы уже говорили, были существенно дороже, чем возможность купить нефть в России, так мы еще потеряли не только на разнице в ценах, мы еще, как выясняется, потеряли в тайминге. Там же был момент, когда цены на нефть резко падали, вот, и оказалось, что заработали на этом не мы, а, например, Украина, которая, значит, Укртранснафта закупилась как раз на самом дне весной азербайджанской нефтью, и когда нам понадобилось, перепродала нам с прибылью там, более чем $50 на одной тонне. Ну, это вот вечное наше такое невезение с точки зрения момента, да, там, что было с ценами на цемент в свое время. Там, Убачили, что в России он Да. дорогие, почали робить, как зробили заводы, то же миллиард самое с вклали. модернизацией ДВП. Ну и похожая, кстати говоря, я думаю, что похожая история, это когда Лукашенко снова вот заговорил, это было во время посещения холдинга «Горизонт», заговорил о биткоине, рассказывая о том, как нам важна атомная электростанция, как она позволит нам сэкономить газ. А еще, помимо всего прочего, значит, речь шла о том, что при вот 6000, там, когда цена была плохо, было, типа, значит, майнингом заниматься, а сейчас же там выше 30, вот, и при любой электроэнергии можно строить эти фермы, как они их называют, и клепать эту валюту. Последний раз, когда Лукашенко об этом говорил, это был, если ты помнишь, вот канун как раз, значит, декрета ПВТ 2.0, когда человек, который в этом ничего не понимает, начинает говорить о том, что так может быть это выгодно, давайте займемся, а еще и займемся на уровне чуть ли не всего государства. Означает, что сейчас наоборот продавать. Абсолютно точно. Это выходит из почти актива. наверняка это вот очередной пик, так же, как это было вот как в 2017 году. Ну, але ж это не инвестиция в биткоин. Можно крышечку помайнить, может быть, поздобывать их, ці ні, ці насколько это выгодно зараз? Сложно сказать на самом деле, потому что считается, что майнинг биткоинов сейчас выгоден при цене там примерно 9-11 тысяч за биткоин. Сейчас, естественно, раза в 3 выше, но это при себестоимости электроэнергии такая, которая там, значит, в отдельных регионах там, Китая, ну, фактически там сейчас весь майнинг сосредоточен, где вот льготные цены, там, порядка там, цента за, значит, на 1 киловатт. А у нас, вот если смотреть интервью Михаила Миходюка, то бишь нашего министра энергетики, что по его расчетам на АЭС себестоимость будет 3,5 цента. Но это 3,5 цента чистых, без учета кредитной нагрузки, которая тоже должна быть учитана вот в тарифе. А это еще порядка 5 центов. То есть 8,5 центов, соответственно, у нас получается будет стоимость этой электроэнергии для потребителя. Ну, але ў любым выпадку існуе верагоднасць, што будзе як з цэментам і дровапрацоўкай, што пакуль мы пабудуем тыя майнінгавыя фермы, біткоін абваліцца да нізкіх узроўняў, ніжэй ўзроўня рэнтабельнасці, і дзяржава будзе выдзяляць тады субсідыі майнінгавым фермам, не дай бог, да. Як зараз цэментным заводам. Ну, але нават калі без жартаў, Лукашенко пачаў сур'ёзна вмешвацца в IT, і вот зараз плануе нешта такое, вытворчасць нейкую новую на гарызонце, так?
Ну, не совсем так. Когда он посещал вот этот холдинг «Горизонт», он сказал, что «а вот вы же молодцы, там открыли несколько лет назад свой инновационный центр, и как это здорово, и как мы видим, что в последнее время, значит, и IT-технологии, и высокие технологии, вот как бы центры компетенции, значит, появляются какие-то новые, значит, это как бы хорошо, появляется целый пласт, который готов составить альтернативу, в том числе и ПВТ». Парку высоких технологий. Да. Ну, это на самом деле удивительное утверждение, это очень смешно, потому что как можно увидеть высокие технологии в «Горизонте», который фактически занимается элементарное сборочное производство, который не имеет собственной элементной базы, ни электронной базы, ни производства жидкокристаллических панелей, ничего. То есть это самая низкая добавленная стоимость, которая только может быть. Но просто анекдот в чем, понимаешь? Нет ничего зазорного в том, чтобы, в принципе, заниматься сборочным производством, как, ну что ли, начальная часть твоя, да, то есть как подымались, например, китайские производители, они ведь тоже занимались этим же, сборкой чужих совершенно вещей. То есть ты начинаешь на низком месте вот этой цепочки добавленной стоимости, постепенно поднимаешься наверх. Но у нас же путь был обратный, у нас же было действительно работающее производство в Советском Союзе, и мы в итоге опустились до самых вот, как бы, самых низких уровней вот этой самой мировой цепочки производства добавленной стоимости. И так ведь во многом со всеми предприятиями, про которые Лукашенко говорит, мы их все сохранили с советских времен. Именно то, что никакого реформирования их не было, и приводит к тому, что сейчас у нас потенциал экономического роста там, ну, едва там 1% составляет. Ну, премьер Головченко сказал 1,8. 1,8, но это же в 2 раза меньше, чем планировалось еще летом на следующий год. Было 3,5 первоначальные планы. Больше того, он говорит, теперь уже пониженный даже этот план, им в интервью называется как напряженным и там амбициозной задачей, которую нужно добиться. При тым, что международные организации плануют, по-ранейшему предсказывают нам падение? Да, вот как раз есть свежий доклад Мирового банка World Economic Prospects, где они говорят, что по их прогнозам минус 2,7% ВВП будет, значит, в 2021 году и небольшой рост после вот такого падения только в 2022 году. Вот вообще говоря, перспективы того, что у нас в экономике будет хорошо, по-моему, не оценивают даже и наши официальные структуры. Ну, в частности, например, вот появление дефицита бюджета, который планируется на, собственно, 2021 год в размере там, порядка 4 миллиардов белорусских рублей. Интересно, что если смотреть на планы, связанные с исполнением программ бюджета, длинные на 2025 год, то там нет ни одного года. Все, включая 2025 год, все бюджеты планируются быть дефицитными. Нам же как объясняют, что это же разовая вещь. Это связано с какими-то такими вещами, как, например, коронавирус. Да, как говорит, например, Сильвестров, министр финансов. Нам же никто не обещал коронавируса. Поэтому мы принимаем такие временные меры, в том числе вот по убиранию льгот по НДС, льгот, например, для ПВТ или китайского белорусского индустриального парка и так далее. Это все временно. Податки на леки? Да. Вопрос. Как долго на самом деле в действительности продлится эта история с коронавирусом? Ну, ты же помнишь, начиналось все вообще с его отрицания. Лукашенко был главным ковид-диссидентом, там, наряду там, еще с буквально несколькими мировыми лидерами. Да, офигели по всему свете. Вот, но недавнее его высказывание, когда он встречал Рене Фазеля, хоккейного босса, где он говорит, ну мы же с тобой оба переболели, а это же и есть самый лучший иммунитет от болезни. Так вот, оказывается, что последние данные, а про коронавирус все больше и больше мировая наука узнает, что, похоже, вот эта вот идея, а давайте все пустим на самотек, пускай там люди переболеют, и вот это вот будет такой способ приобретения коллективного иммунитета. Значит, таким вот образом, и так остановится эта эпидемия. Похоже, что этот путь на самом деле не просто неверен на пути и Швеции, мы это уже показывали не так давно, но и похоже, что это просто не работает. Что... А люди хворают по-другому и по третьему разу. Да. Вот один из, например, самых страшных таких вот примеров сильно пострадавших от эпидемии городов вот в Бразилии, город Манаус, там 2-миллионное население. Значит, естественно, там это много очень бедных людей, там тестов не так много проводилось, но одно исследование, которое проведено было на основании данных, полученных
по банкам крови, то есть по донорам, значит, оценивает, что порядка 76% населения могло уже переболеть коронавирусом. Казалось бы, с точки зрения коллективного иммунитета этого более чем достаточно. То есть 2/3, и это уже достаточно для того, чтобы, значит, распространение остановилось. Нет, у них сейчас очередная волна. То есть похоже, что такой способ не работает. Единственный путь, который только может быть, это вакцинирование населения, причем массовое вакцинирование населения. В США уже там порядка 9 миллионов доз вакцин умудрились распространить за очень короткий период. То есть там просто гонка во всем мире сумасшедшая. Главный вывод, про который я говорю, это то, что похоже, что коронавирус с нами останется еще как минимум на протяжении всего этого 2021 года, потому что вот буквально недавно chief scientist, главный ученый Всемирной организации здравоохранения, он сказал, что по их оценкам не удастся вот вакцинированием мировым обеспечить коллективный иммунитет в течение этого года. Это означает, что будет еще и следующая волна очевидная этой эпидемии. Вот, то есть нагрузка на бюджет, нагрузка на экономику, она будет больше, чем мы себе планируем. И речь идет о том, что если уж говорить конкретно про коронавирус, общие оценки, которые сейчас дают все экономисты и белорусские, независимых синктенков, и международные, то, насколько сможет хорошо справляться наша экономика с рисками, которые возникли в прошлом году, то есть они такие, значит, перенесенные в следующий, и будут определять перспективы на 2021 год. Это не только корона, а это в том числе и политический кризис, конечно. Ровно так же, как коронавирус, значит, является серьезной угрозой для организмов, которые имеются уже букет каких-то хронических заболеваний, да? Чаще всего это пожилые люди, то точно так же получилось, что политический кризис, он представляет собой особую угрозу для экономического организма, который и так несет в себе огромное количество хронических рисков, вот тех самых хронических заболеваний, которые у нас были. Это и постоянный риск стагнации, низких темпов экономического роста, это и риски постоянного валютного кризиса, не говоря уже о постоянно висящих над нами риски бюджетного кризиса, и, соответственно, риски банковского кризиса. А коли вернуться назад до аналогии с кризисом 2011 года, и вот что конкретно разлічваць людзям, на што, як это все может паўплываць на гаманцы звычайных людей, чего чакаць? Основной вопрос – это ждать ли какого-то острого проявления экономического кризиса. То есть по сравнению с тем, что и так происходит такая постепенная деградация экономики. Так вот, вероятность появления какого-то обострения сильно зависит от того, насколько длительным будет и интенсивным воздействие этих двух новых факторов риска, которые в белорусской экономике появились в прошлом году. Один, это очевидно, мы про него уже говорили, это коронавирус и его воздействие на бюджет и на экономику. Тут уже очевидно, что он будет более интенсивным и более длительным. И второе, это, конечно, политический кризис легитимности, возникший в прошлом году, от которого зависит то, насколько на самом деле, чем он завершится, как быстро он завершится, и поверят ли, самое главное, поверят ли экономические агенты, в первую очередь те, кто принимают решения о вложении средств, об инвестировании. А какие зараз настрой экономичных агентов? Они уже готовы нечто инвестовать? Про ожидания мы и так уже многократно говорили. Вот недавно был такой довольно шутливый опрос, который у себя в телеграм-канале проводил исследовательский центр «Бирок», попросив короткими словами людей высказаться, значит, свою точку зрения относительно того, как они оценивают нынешнее состояние и какие они оценивают перспективы на будущее. И собрали они, значит, красиво так эти картинки в виде такого облака популярных слов. Чем они жирнее, тем, соответственно, чаще это слово встречалось в ответах. И вы можете сами видеть, какие слова там встречаются чаще всего. То есть пока никаких предпосылок для того, чтобы все решили, что окей, все снова в порядке, можно возвращаться и отечественным, и иностранным инвесторам, и дальше думать о том, как работать здесь, пока никаких признаков для этого нет. Это, кстати, очень интересный момент, что из тех самых ключевых параметров эффективности для работы правительства на следующий год впервые исключен вообще параметр привлечения прямых иностранных инвестиций. Очевидно, что он будет провален, потому что уже негативные тенденции в прошлом году были видны. То есть последние 2 квартала был чистый их отток.
очевидно, нечто подобное может быть и на следующий год. На вот Виндана Холдинг. Именно так. Даже самые близкие к телу, что называется, бизнесы принимают решение сворачивать здесь работу. Каб не пропустить новые выпуски передачи «Экономика с Чалым», Подписывайтесь на канал Белсат в YouTube и в социальных сетях. с вами был Сергей Чалы. И Станислав Ивашкевич. До встречи. Всего доброго.